Здравствуйте. Ты откуда? Я из России, а вы из Америки, Откуда да? из России? А вы Да, из откуда из Америки. России? А вы из Да, я Америки. из Америки. Откуда из Америки? Столица. Я из Кабардино-Балкарии. Тоже из Хорошо. столицы. Тоже из столицы. Столица чего? Кабардино-Балкарии. Но это же территория России. Да, конечно. Правильно. Ну, у России территория. У России столица Москва. А у России столица Москва. Но у республик есть своя столица. И она называется у нас, как в Кабардино-Балкарии, Начик. Хорошо, о чем тут говорите? Со всеми по-разному. Давайте сначала познакомимся. Как вас зовут? Меня зовут Свистольда, а вас? Изольда? Свистольда. Свистольда? Свистите много. Меня зовут Елена. Хорошо, Елена. Так, о чем говорить будем? Предлагайте. Я вижу, у вас тема одна и та же. Тема одна и та же? Да. А можно спросить, это личное? Хотите отвечать и хотите нет. А откуда вы приехали в Америку? Из Украины? Из России. Какой город? Белгород. Многострадальный Белгород. Вы знаете, что сейчас там? Какая обстановка? Конечно, у меня там родители живут. Слава богу, живы и здоровы. Пока да. Да, печально, конечно. Как вы думаете, почему Украина обстреливает мирный... Если бы Россия не начала войну, то Белгород бы не страдал. То есть украинская власть... Подождите, то есть украинская власть настолько добрая, что если бы Россия напала, поэтому давайте мы по мирным жителям. А по линии фронта стрелять, допустим, подождите, там нельзя? Елена, вы где живете, напомните мне? Кабардино-Балкария. А мои родители живут непосредственно в Белгороде. Так вот я могу вам сказать, что по мирным жителям в Белгороде не стреляют. Все дроны, которые прилетали с территории Украины, они попадали только в военные объекты. Поэтому есть погибшие. Четырехмесячная девочка Валя, она лежала в колясочке. Был стадион, гуляли там, дети бегали. Ну, дайте я вам расскажу. Мама вышла с 4-месячным ребенком гулять. 4-месячная девочка Валя. Валя, да. И когда прилетел снаряд. Елена, я вас могу перекричать. Свистольда, не свисти, пока. Шла вон. Під час Другої світової війни у Борисполі велися дуже жорстокі бої. І місто в 1941-му було захоплене. Захопили радянські війська. І лише через 2 роки, у 1943 році, наше місто звільнили сили українського опору. Збавили ваших предків від окупації. Бачите, як історія цикла? Приветствую. Здравствуйте. Германия? Точно? Ну, вроде да. А почему вы сомневаетесь? А многие под VPN выходят. А я не умею. Я бы тоже хотел какой-нибудь Японии выступать. Но не умею VPN ставить. Поэтому Германия. А вы откуда? Россия, Кабардино-Балкария. Балкария, Кабардино-Балкария. Где это хоть? Северокавказский федеральный округ. Все, вспомнил. У вас там генерал Ермолов в свое время. Ой, ну давайте не будем вспоминать эти давние времена. Кого только здесь не было. А вы не блогер случайно? Нет? Я блогер, да. А тогда я вас могу поздравить. С чем? Ну, вот вы блогер, не знаете, какой праздник сегодня. Сегодня какой праздник? Да у нас столько праздников, я даже не знаю. Ну, подскажите, не мучайте. Международный день блогера.
Ой, боже. Вы знаете, я блогер, но я не считаю себя таким блогером, что прям праздновать. Нет, ради бога. Но если вы, допустим, водитель, и сегодня Международный день автомобилиста, ну, чуть-чуть же ваш праздник. Да, и вот, понимаете, я не праздную такие праздники, там, День медсестры, Да, День вы не автомобилиста, празднуете День вообще. рыбака. Я праздную только такие события, как вот был День России у нас вот недавно. 1 мая, 9 мая, Новый год. Я вас не призываю сейчас бежать за бутылкой водки, и чтобы мы тут с вами виртуальную пьянку. Просто, Хотя знаете, я вообще не блогер. просто иногда непонятно, когда люди пытаются блогеров поймать на незнании чего-то. Вот как-то Есть непонятно. Да. блогеры, вы знаете, мы можем про это поговорить, чтобы была нейтральная тема. Вот мне кажется, что есть ботические блогеры, они достаточно интересные. Ты можешь что-то услышать, перепроверить, потом посидеть, запомнить, записать. Я слушаю украинских блогеров, историков, русских попадались интересные блогеры. А какие там блогеры-историки, я не знаю. Я не буду запоминать. На Украине. Я не знаю. А, вы просто смотрите, не знаете, кто это. Я слышал, что блогер историк, он рассказывает, какая-то там, ну, подпись стоит, допустим, я не знаю, история Киевской Руси или евреи в Киеве в X веке. Ну, что-нибудь такое. Я смотрю по теме, а уж кто рассказывает, извините, я ж не профессионал. Да, я просто, да, недавно я видела на Фридоме, было это, нет, не на Фридоме, но на каком-то украинском канале рассказывали об истории Украины. О том, как все это происходило, так убедительно, так хорошо рассказывают, прям вот убедительный голос такой. Но никаких фактов не приводилось. Я думаю, люди, не знающие, будут поддаваться этой пропаганде и поверят. Ну, с фактами-то в истории всегда тяжело. Ну, факты, что они Черное море копали, и что украинской нации 140 тысяч лет. Это, кстати, глупость из КВН, я что-то повторяюсь. А вот и самый знаменитый учебник по истории Украины за 7 класс. Видите? Там составитель Роман Ляха, Надежда Тимирова. Открываем. Учебник для 7 класса, рекомендованным Министерством образования и науки Украины. Перевод с 4-го издания. Киев, 2004 год. А вот у нас тоже переиздание 2000-2003. Рекомендовано Министерством образования и науки Украины. Вот такое-то письмо. Перевод с украинского. Так. А теперь самый интересный момент. Древнейший период в истории украинского народа длился свыше 140 тысяч лет. Вот такая вот древняя история украинского народа. А вот теперь на следующей странице буквально читаем появление человека разумного около 35-40 тысяч лет тому назад. То бишь, когда обезьяны слезали с деревьев и встречали древние украинцы. Ну вот, собственно говоря, их хватит. Ну, эту глупость же сказали на Украине. Вы что, вы не смотрели этот номер? Это был 95-й квартал КВН. Нет, это не 95-й квартал. Это в шутку было 95-й квартал, я вам сейчас расскажу. В 2014 году некий такой историк предположил и сказал об этом серьезно. И настолько его пропаганда подействовала, что блогер Украины, я не помню, как ее зовут, красивая девушка молодая, она на полном серьезе рассказывала, что копали ложками, потому что раньше не было лопат, ложками копали. А то почему оно черное называется? Потому что украинцы взяли и эти черные копали море. Море выкопали украинцы. Ну как украинцы? Когда-то, когда было по всему миру, у нас было очень много везено людей вот там с Африки, вот, ну, вы поняли, короче. Вот, потому что они по всему миру разъезжали, ну, их привозили, и у нас их очень много было. Вот, им дали ложки, и они копали, потому что лопат тогда, вот, ну, на то время прям таких крутых не было. Они копали, а вот сколько выкопали. Черное море, почему, от чего слово черное? От того, что черное копали, Черное море. Вот такую топость, понимаете? А есть учебник Украины, по-моему, 8 класс или 7, сейчас ошибаюсь. И там написано, украинской нации 140 тысяч лет.
как так? Если человек разумный 40 тысяч лет назад появился, и это детям преподают. Я ведь уверен, что... Смотрите, не ради спора не буду. Но вот я сейчас руку положу, как говорится, в костер, что вы не найдете ни учебника, ни блогерша просто стебалась, конечно. Там была еще история про море Ложкиных, что русские море Ложкиных ложками копали. Поэтому Русские. Ложкины называют. Но это все анекдоты. Мы Анекдоты, да, понятно. Взрослые люди. Ага. И потом этот анекдот превратился в... Да, и потом этот анекдот превратился в то, что никогда русских не существовало. Русские – это искусственная нация и все прочее. Ну, тут немножко вы в истории хорошо разбираетесь. Да я вообще не разбираюсь, но мне удивительно, когда я школьную программу более-менее помню, школьную программу, и говорить о том, что все говорят, я уверена, что вы так говорите, вы уверены, что существовала Киевская Русь. Вы уверены? Ну, существовало некое государство, оно называется, не квази, а как оно называется правильно, какое-то государственное формирование, которому ученые лет 200 назад всего лишь придумали для облегчения, как его называть. И назвали его Киевской Русь. Они сами себя, конечно, Киевской Русь. Да. Но видите, дело в том, что это была Русь. Не то, что, как вы не знаете, как это Русь была. Это называлось Русь. Но в тот момент Киев был столицей Руси. Когда-то столицей Руси был Новгород. А первая столица это была Ладога. Но когда сделали столицей Киев, почему-то решили, Скажите, что Киевская Русь... Господь. И русские никакого отношения к Киевской Руси не имеют, потому что это же Киев, это же не Москва. Логики вообще никакой, абсолютно. Скажите, пожалуйста, а какой город был раньше основан? Я по-другому спрошу. Новгород. У него 1300 лет празднуют, сейчас там в камень даже установили. Вы можете открыть большую российскую энциклопедию и прочитать, когда был основан Новгород? Да можно, конечно, столько городов можно запомнить, прочитать. Но я вам скажу, если учитывать, что когда столица была построена, а Киев был давно построен, но он не был сразу столицей. Он не был сразу столицей. Понимаете? И утверждать, что Киевская Русь не имеет отношения к русским, вот что неправильно. Вот что неправильно. А вот смотрите, знаете, сколько лет Ташкенту? Вот это не было бы интересно. Вот, еще больше, чем Киеву. Еще больше, более 3000 лет. Означает ли это, что Ташкент, цивилизация раньше появилась, чем в Киеве? Ой, на Украине? Нет, конечно, нет. Конечно, нет. Поэтому, когда говорят, когда был основан Киев, а когда Новгород, а когда Москва, это не доказательство. Ну, как бы есть история как наука, она появилась приблизительно лет 200-250 назад. Но до этого все, что было, это историей занимались люди, которые занимались, это назывался донаучный подход. Потом появился Леопольд Рамке, был такой немец, который впервые предложил, как в принципе нужно изучать историю и как изучать его по параллельным источникам. Кроме в истории появились параллельные науки, такие как древндология, археология, культурология. То есть историки стали подходить не просто вот написано там в какой-то берестяной грамоте, значит так оно и было. А начали там это все изучать в параллельных источниках, как предложил Рамке. Всякие там архивы стали открывать, читать параллельные источники. И очень много дат, которые мы читали, вот по тому же Новгороду, допустим, просто это я запомнил. Это я пересказываю, я вообще не историк. Это пересказываю какого-то историка. На русском языке, конечно, он выступает. И вот он, если вы погуглите, то дата города Новгород, вот я запомнил, она научно не доказана. И потому что предположительно теперь считается, что он на 60 лет позже был основан из-за... Ну, вам это не интересно. Давайте я вам лучше другой раз. Да, нет, подождите, я вот сейчас хочу сказать вам одну вещь. Вот я опираюсь на некие факты, которые есть в Европе, потому что принято не верить российским историкам, да? Считают, что Россия все переписала. Боже упаси. Вот смотрите, 1917 год. Вена.
музей истории. Заходите и видите карту. И на этой карте Украины совсем нет. Вообще нет Украины. Написано как-то по Русише империи, что-то такое написано. По-австрийски. Украины как государства не существовало. Не было этого государства. Как тогда украинцы могут утверждать, что Киевская Русь это их? Вот в чем проблема, понимаете? Видите, в эту галочку. Ну, Это действительно на карте не могло ее и быть, Украины так и не существовало. ну, Так же, как и Россия, вы не найдете слова. в IX веке здесь стоял князь Рюрик со своей дружиной, призванный на княжение славянами. Он основал династию Рюриковичей, стоявшую во главе русского государства более 700 лет. И дал новым землям имя Русь. Понятно. Ну, это Русь. школьный учебник пересказывать, это вообще никак не учу. Я зашла в Google. Хорошо, Google, американский Google. Можно вам вопрос задать? Давайте я просто скажу вопрос. Вы его пересказали легенду. Ну, какая легенда? Ну, какая легенда? Ну, я скажу, какая. Каким источникам я должна верить? Давайте, каким источникам я должна верить? Скажите, пожалуйста, вот до Ивана Третьего, если вы, я же вижу, вы интересуетесь историей. Я интересуюсь, но я ее очень плохо знаю, правда. Так вот, до Ивана Третьего ни один из князей Руси не назывался Рюриковичем. Кроме того, имя Рюрик, кроме как у Нестора, ну, в этой повести временных лет, более нигде не упоминается. До Ивана кто был царем? Ой, вы мне спрашиваете. А мне имя скажите, нет. Было. Знаете, сколько царей не было вообще? Ну, вы уверены, что он не назывался Рюриком, да? Не было, кроме повести временных лет, Рюрик не упоминается более нигде. А Иван, когда пришел к власти, он стал кем? Он стал, ну, как бы, все хотят быть царями, очень большими владельцами. Параллельно с Иваном был Сигизмунд II, Речи Посполитой король. Он себя называл королем Руси тоже, кстати. И так бы интересно просто. Ну, не в этом дело. Дело в том, что Рюрик это фигура легендарная, исторически неподтвержденная. Никаких параллельных источников. Это очень легко, да, отрицать очень легко. Вот то, что исторически было написано, допустим, это вот эта история, что вам сказала про Новгород, эта история давно написана, как вы сказали, 200-250 лет назад. Но современные люди решили отрицать все. И так, знаете, удобная позиция. Ну, это никем не доказано. А кто же докажет, это было тысячелетия назад? Понимаете? Кто же докажет? А я думаю, все данные, которые были написаны 200-250 лет назад, они брались из, как говорится, из старинных архивов, старинных рукописей. Ну, отсюда... Ну и вот смотрите. Да. Например, как установили, что он на 60 лет позже, в 930 году был основан. Появилась наука... Ну, и иногда бывают раскопки, да? Археологические раскопки. Вот сейчас в Киеве ведутся раскопки. Нет, и определяют, да. Это радионуклеарный анализ растений, деревьев и прочих вещей. И когда начали вскрывать культурные слои, там городище было под Новгородом такое, знаете, может быть, слышали. Ну, нагуглите потом, после разговора с нами. И начали вскрывать культурные слои, и самый первый культурный слой, который они нашли мостовую. Старую мостовую, деревянную мостовую города Новгорода. И когда они подвергли ее радионуклеарному анализу, то есть я же говорю о том, что наукой стала история, и смешали несколько наук, они выяснили, по этим деревьям очень легко устанавливается возраст. И установился возраст 930 год. Поэтому год основания 870-й, по-моему, или 80-й, когда сейчас даже в Википедии российской пишут Новгород 870, наукой не доказан. Официально он считается 800, но это Википедию вашу, русскую, цитирую. Откройте, проверьте. Вот скажите, а кому вот сейчас выгодно переписывать или не верить, давайте так, не верить всем тем данным, которые были 200-250 лет? Кому это выгодно? Или это отрицать, или говорить, что это... Если вы будете верить, что стриптомицин лечит, как данные, которые были
когда ему там 100 лет тому стриптомицину, то вы до сих пор будете отрицать современную медицину. Смысл истории... Я не буду отрицать современную медицину, но стриптомицин очень хорошее, эффективное лекарство. Я услышал у него, очень мне понравилось. Смысл истории ее постоянно переписывать. Вот я и говорю, кому выгодно это переписывать? Вот я же спросила, зачем переписывают и кому это выгодно? Историк профессиональный, он занимается независимым исследованием истории, посвящает жизнь истории. Интерпретацией истории занимаются политики. Например, Путин, или Шольц, или Зеленский, или кто еще. Это политики. Они интерпретируют историю. Но сам историк, если антрополог Алексеева, есть такая, можете погуглить. То есть Путин учился на старинных учебниках, которым 200-250 лет. И то, что было 250 лет назад в исторических данных, и это приветствовалось во всех странах мира, он эти данные говорит, он интерпретирует. А я спрашиваю, может быть, кому-то это выгодно и для чего? И у меня единственный вопрос, давайте я скажу, единственный вопрос. Почему усердно переписывают историю Руси? Почему не переписывают историю в Британии, в Америке, в других странах? Почему усердно сейчас все кинулись переписывать историю Руси? Дело в том, что вопрос некорректный. Мы не знаем, переписывают ли историю. Но я уверен, что историю Германии постоянно переписывают. Историю... Вы будете уверены, когда мы этим займемся. И имеем право, как вы сказали, любой историк имеет. Когда мы этим займемся, когда вот тут уже достанете всех нас, мы то же самое начнем делать. Ну, хотя вряд ли, я сомневаюсь. Мы порядочные люди. Ладненько, удачи вам. Давайте, удачи. Не скучайте.